знаете, э, очень интересное сегодня выступление, я просто ну, в восторге, потому что каждое выступление это инструменты для того, чтобы брать и сразу применять на практике. Первое, что сказать, э, это надо жить как и проблема общественных. Э, самая распространенная ошибка всегда это знаете, э, вообще нет четко сформулированной миссии организации. Как следствие, сотрудники вообще не в курсе, чем они занимаются. Я приведу пример. Я часто посещаю всевозможные фонды, меня приглашают, когда э, просто просят какого-то совета. И первое, что я всегда спрашиваю, это «А вы вообще ну, глубинно изучаете, вообще понимаете миссию свою? Для чего вы создали организацию?» И очень мало кто вообще даже понимает, что такое слово «миссия». Я об этом более развернуто скажу дальше. Второе, полное отсутствие планирования организации. Я, поскольку бизнесмен, я вообще считаю, что любая общественная организация, неприбыльная, прибыльная принципы менеджмента, все одинаковые. И если у вас нет планирования на год, на два, на пять, на десять, где вы видите, где вы будете, то, собственно говоря, вы корабль без парусов. Ну, естественно, почему нет стратегии? Потому что засасывает рутина. Все занимаются мелкими административными вопросами, бегая и решая, ну, даже на уровне главы фонда, который смотришь что ну, он стратег, а в любом бизнесе, то менеджер стратег, все остальные занимаются текущими оперативными задачами. В любой организации должно быть именно построение по такому принципу, поэтому Глава фонда, ну, там, директор фонда должен заниматься тем, что он должен стратегически думать над тем, над развитием, куда мы двигаемся, и второй подтягивать, что называется фандрайзинг. Ну, естественно, как следствие от того, что человек бегает, он не следит за тем, что он находится на местах, у него текучикают. Поэтому меняются там, директора, потому что, сами понимаете, общественные организации неприбыльные, они, они не могут платить больших денег своим э, директорам фондов. Это могут позволить себе достаточно серьезные мощные фонды уровня Пичука Ахметова, э -э, но остальные получают достаточно скромные, поэтому меняются, они какое-то время работают на полном энтузиазме, и потом, значит, естественно, этот энтузиазм у них касает. Э -э, ну, и, естественно, всегда более просителя. всегда ходим и просим с на рукой, отдайте, помогите и т.д. и т.п. Вот. Но Естественно, вопрос, что делать. Ну, понятно, это вот, следствие попрошайничества, отсутствие постоянного долного финансирования, то пусто, то пусто. Ну и в конце хочу сказать, что абсолютно вот эта текучка кадров человек не успевает понять сути вопроса, чем они занимаются, какие у них планы и абсолютно отсутствие знаний сотрудников фонда. То есть начинаешь задавать вопросы и получаешь ответ потому что это некогда, или не хотят. Ну и что делать? Вопрос, да? Значит, я а, считаю, что любая организация должна провести свою инвентаризацию. Я вам подскажу, что, ну, здесь даже в виде таблицы будет. А, можно следующий слайд. Вот, смотрите. Я построила таблицу, с чего нужно начинать. Вот если вы работаете, неважно, год, два, три, я не думаю, что вы проводили такую углубленную, скажем, юридеризацию своей деятельности, я очень рекомендую это сделать. Поэтому первое, что нужно, это, конечно же, название организации. Многие организации, они имеют непонятное название, когда они говорят о чем-то, например, там, фонд Марии Первостан. Это условно. Да? Вот непонятно, чем занимается фонд. Да? То есть сразу скажу, что, ну, хорошо, Мария, может быть, знает, но а чем занимается фонд? Так вот, в названии фонда должно быть четкое понимание того, что фонд имеет определенное направленность на в своей деятельности. Ну, понятен его он окружающий, да? соответствует ли он той деятельности, которую вы занимаете. Это очень важно. Второе, конечно же, логотип. Логотип это ваша визитная карточка. И не обращать на это внимание тоже неправильно, потому что ну, это бренд. И если он должен грамотно продукт, в котором учитывается вся деятельность, да, то есть бренд должен отображать. Как любой торговой марки, да, самые лучшие производители каких-то товаров, они тратят большие деньги на логотип, потому что потом это все им возвращается. Поэтому если вы не довольны своим логотипом, он сделан был на скорую руку, там, открывались, там что-то такое придумал какой за 3 копейки. Но в будущем приведите в порядок. Вплоть до брейкбука, у вас должен быть фирменный стиль, это цветовая гамма, в цвете закладывается скрытый смысл, мы все визуалы практически, поэтому мы воспринимаем картинку, потом мы слышим. Поэтому, ну естественно, третья миссия организации, она существует двух видов, она есть короткая в виде такого слогана, да, который несет, и для внутреннего пользования, где раскрывается вообще суть полностью ну, организации. Значит, четвертое. Интернет-ресурсы передо мной буквально. Да, что ж по там уже? А, я Я перейду все-таки сюда. Значит, интернет ресурсы только что очень хорошо рассказали, и я как бы на этом говорю тоже сайт страница в Facebook. Это то, что работает, это значит сайт, причем я хочу сказать, он должен быть в виде визитки, там уже быть контакты, территориальная миссия, естественно, да, ваш логотип, э, вся необходимая информация. Все остальное в э, Facebook более оперативный. В Facebook вы можете оперативно выкладывать информацию. Я вот сейчас сидела, открыла свой Фейсбук, и я знаю, что уже через несколько минут моя фотография появится на Фейсбуке. Э, и люди следят за Значит, следующее, членство в ассоциациях. Обязательно, потому что есть клубы э, единомышленников. Ассоциация – это, считайте, группа единомышленников. Там вы можете получить квалифицированную э, помощь в виде консультации. Вы можете, в конце концов, мы, кстати, обсуждали, да, на ассоциации, что некоторые не могут позволить себе юристы, и нет смысла в этом. А ассоциация может позволить, потому что на членские взносы может работать юрист, который будет подсказывать. Понятно, что не будут у вас работать приходить к вам каждый день, но, по крайней мере, какие-то ключевые вопросы он может с вами э, обсудить, и вы можете получить квалифицированную помощь. Э, ну, естественно, опыт работы в данной области. То есть если вы уже там на рынке, на рынке, если вы существуете в этой сфере там несколько лет, 5-10, неважно, оцените вашу работу объективно. А опыт работы это что? Это статистика. Да? Что вы, сколько вы лет проработали, что вы сделали, какое количество собрали и т.п. то есть вы должны четко понимать, что за это время вы сделали. Даже неудача это тоже результат вашей работы. В конце концов нужно понять, почему это было сделано неудачно, почему не достигли того эффекта, которого хотели. Ну, естественно, коллектив, который работает с вами, это есть люди, которые получают зарплату, это ваши работники фонда, а есть волонтеры, которых привлекаете. я бы эти вещи, потому что есть профессионалы, которые должны постоянно быть на работе, а есть привлеченные студенты, молодые люди и молодые люди, которые учатся, могут себе позволить ну, так сказать, бесплатно предоставлять себя в качестве рабсилы. Да, Давайте следующий слайд. Еще, кто, вот, кто ваш потребитель вашего фонда? Очень мало кто знает срез того, на кого вы рассчитываете. Если это фонд, который помогает детям ДЦП аутисты, например, как я, да, то я вот в этот день сижу с утра до Я постоянно читаю, встречаюсь и я общаюсь с родителями и с детьми. Если это люди, которые занимаются онкобольными, там, не знаю, там, вы должны знать, кто, чем они живут, как они дышат, да, и узнать все социальные потребы. Для того, чтобы, ну, в принципе, как бы ваша миссия в том, чтобы помогать и облегчать им жизнь, жизнь. И мало того, надо зрить в корень проблемы. А что происходит? Почему это происходит? Потому что мы все время боремся со следствием, а надо бороться с причиной. Ну, понятно, акции личные мероприятия это то, что привлекает спонсоров. Поэтому, если они у вас были, вам нужно четко иметь их в архиве для того, чтобы э, в следующих своих мероприятиях учитывать все ошибки, которые были допущены, и делать все лучше и лучше. Естественно, вот, э, кстати, это одна из больших распространенных ошибок, когда вот, ну, по крайней мере, последние недели у меня было две встречи. Почему-то все считают, что проблемы всех фондов и каких-то там социальных программ должны решать депутатов. Вот меня это всегда удивляет. Они никогда ничего не решали, ни для кого. Но почему-то все идут и пишут письма. Там, я последнее письмо видела на признак Лизниченко, я ему пишу, помог. Ну, то есть ушло куда-то, знаете, куда. Писали и забыли. Почему не обратить внимание, кто рядом? Знаете, мы живем в больших домах, и мы иногда не знаем, кто живет на лестничной клетке с нами. Здесь та же самая история. Находится организация 8 лет. Я недавно была, потому что две недели назад на открытом уроке канистерапии для маленьких деток домнят. Ну, давно, с давно. Находится это на левом берегу и в таком квартале достаточно окруженном большими многоэтажками. И вот я их спрашивала, а вы знаете, кто ваши соседи? Они 8 лет там находятся. Вот кто живет в этом доме? Вот, а фирмы, которые находятся на первом этаже этого дома, вы знакомы с владельцами, с директорами. То есть для того, чтобы идти туда, вообще не нужно. Нужно просто посмотреть, кто находится рядом, познакомиться для начала. Давайте даже я просто быстро пробегаюсь, потому что потом хочу на каждом моменте таких серьезных сконцентрировать ваше внимание. Ну, понятно, планирование деятельности, бюджетирование, это обязательно без этого что когда вы приходите и подаете гранды, вы должны понимать, на какую сумму вы ее подаете, потому что если у вас нет планирования, нет бюджета, то вам никто ничего никогда жить не даст. А сколько надо, Ой, я не знаю. У вас должен быть всегда при себе вот этот ваш источник. Дальше у спонсора понятно, да, что это и постоянные спонсоры, которые вам помогают, если у вас циклично происходят какие-то публичные мероприятия, вы их подсаживаете и делаете это регулярно и хорошо, у вас появляется постоянный спонсор им нравится с вами работать. Второе, социальные партнеры. Это те, кто могут с вами работать, ну, вот я, например, уже написал три соглашения социального партнерства. Юридическая компания, международный аудит, бухгалтерский учет. Социальные партнеры. За символическую плату в месяц, тысячи гривен на обслуживают нас и у меня голова не болит. Мало того, все прозрачно, все понятно, и они же будут делать готовый отчет, и мы его будем публиковать. Эээ, в звезды. И ээ, вот звезды – это вот те, кого надо привлекать. Мы живем с вами в столице, и у нас есть большое преимущество привлекать вот этих селебритис. Как это делать, я ээ, пс, эээ, остановлюсь. Государственные партнеры программу, вы обязательно вы работаете в какой-то области, в которой нужно привлекать, ну, до министерства. Ну, вот, каких-то людей, которые бы вам помогали, если они вам необходимы, конечно, что все зависит от ваших целей и задач. Вот. Ну и последнее, на что я тоже э, хочу как бы обратить ваше внимание, я э, часто обращаю внимание, как выступают спикеры, особенно если люди это возглавляют какие-то фонды. Но, к сожалению, очень мало ярких директоров фондов, которых ну, презентабельно даже выглядит. Надо на это обращать внимание, друзья мои, когда вы приходите к спонсорам, когда вы приходите к людям просить все деньги, вы должны выглядеть никак просящие, а вы должны, по крайней мере, понимать, что вы входите туда и вы должны чувствовать себя партнерами. А для того, чтобы чувствовать себя партнерами в свой внешний вид, в свое умение коммуницировать, то есть ораторское искусство, разговор, убеждение, делать умение презентации, потому что времени вам дадут немного. 15 минут. За 15 минут нужно убедить, а этому нужно учиться. А теперь подробно о каждом, но очень быстро. А вот по поводу миссии. Да, я просто хочу, чтобы вы просто для себя записали. Если кстати, нибудь от вас кто-нибудь спросит, что это такое, хотя бы вот, эта философия предназначения, Смысл существования организации. Ну и понятно, да, и были краткие. Это всего лишь два-три предложения, и всегда это заложено в ну, как имидж такой вашего общественной организации. Ну и расширение, понятно, это тот, который раскрывает ваши цели функционирования организации, область деятельности, философии, методы достижения поставленных целей, методы взаимодействия организации сообщества, сообщества с обществом и с другими организациями. Но интернет-ресурс, это уже об этом хорошо рассказали членство в ассоциациях – Членки, это прекрасно, потому что, ну, опять же говорю, что посещение конференции, выступление на конференциях – это все вам добавляет. Вы получаете массу интересных контактов, информация. Это нужно. Нужно постоянно быть в струе. Отчеты о деятельности и Ну, это я вам сказала, да, что это такое. То есть вы делаете анализ своей предыдущей работы, мониторите ее и делаете для себя выводы. Коллектив. Здесь, по-моему, вы все поняли. Вот, спонсоры, где их искать? Друзья мои, я вам рекомендую подписаться на журнал Forbes. Во-первых, там потрясающе развернутое интервью. Через интервью можно узнать о человеке, чем он дышит. Вы можете почувствовать его и понять, что тема ваша и его тема какая-то внутренняя перекликается, обратиться к нему, через интернет написать. Сейчас вообще не проблема. Одно письмо, второе, третье, главное периодично туда отправляете. А, вот. Дальше. ну, «Фокус», «Форс», да? Смотрите, если, допустим, смотрите, смотрите, какая реклама, где она может быть созвучена вашим мероприятием или там, вашей теме. Реалити-шоу, СТБ, канал Интер. Такие же дня, по-моему, программа «Один за всех». Смотрите, кто сидит в студии. Там иногда сидят известные люди, которые сопереживают. И вы можете из них как раз тех людей и найти, которые станут вашими патронами, там, возьмут вас под свое крыло, или станут вашими какими-нибудь помощниками, там, не знаю, которые вам помогут решить ваши проблемы. Вот теперь основное патронство. Вот я на этом собаку съела, могу сказать, поэтому вот честно могу сказать, что первое, вот всегда нужно сказать, есть три вида, есть известный человек из шоу-бизнеса, там неважно. Так вот смотрите, у нас еще много звезд, которые не сделали свои фонды имени себя, например. Вот. Ну, видимо, еще не, не стали такими супер популярными, значит, лобода еще свободно, еще не пришла мысль у нее. Но просто смотрите за теми селебрити, они в конце концов придут в создание, кто-то им придет и скажет, Света, ты же можешь фон уже открыть, понимаете? Вот. А Корчук это сделал, кто у нас там еще делал из знаменитости? Да если бы еще не сделала. Ну, я просто говорю то, что вы следите, смотрите за этими звездами, самое главное, чтобы эта звезда была харизматичная, активная, и попытайтесь на нее достучаться. Не, не делайте сразу предложение стать нашим почетным президентом нашего фонда. Откажутся сразу. Ну, вначале он вот по чуть-чуть. То есть пригласите на мероприятие, познакомьтесь, расскажите о себе. Потом тема должна быть созвучна. Прежде чем идти к звезде, узнайте вообще, чем она живет. Почитайте ее интервью. Это очень важно. Лояльных политики, ну их практически нет, но если посчастить, <laughs> познакомиться и вдруг найти человеческое обличие среди этих 450, это ваше счастье. Главное, дальше опять же говорю, читать интервью. Вы должны про каждого человека, если управление связями, такое понять. Человек-мишень. Это, человек, это люди-мишени. Нужно их изучить досконально. То есть такое вот провести расследование его жизни, чем он живет, зайти в интернет читать. Я, идя на какую-то встречу с человеком мало мне знакомым, читаю в интернете все его интервью. И мне легко с ним общаться. Мало того, человек приятно удивлен, когда начинают говорить какие-то факты из его жизни, которые мало кто знал. Это всегда подкупает. Поэтому интересуйтесь этими людьми, никогда не идите не подготовленными. Общественные деятели, ну это понятно, писатели, актеры, режиссеры, там такие вот. Это тоже люди, которые могут вам помочь в решении каких-то. Но запомните, Патроны деньги не дают. Они вам их не дадут в жизни. Но они вам дадут другое. Они привлекут людей, которые эти деньги дадут. Как недавно сказал на одном круглом столе по защите там, дома музея по имени Райку Роман Балаян. Он сказал, хорошая идея, денег не дам, но у меня есть пару олигархов, которые могут дать. Ну, то есть этими словами он сказал, что любой селебритис, он не даст вам денег, да, он много зарабатывает, но он и много трудится над этим, но денег не даст, но сможет вот это нужно помнить. Ну и понятно, что саморазвитие каждого человека это внешний вид, как вы выглядите, как вы себя несете, как вы умеете разговаривать. Ну, ораторское искусство, понятное дело, и умение управленческие, качества обязательно. Рекомендую посещать дорогие тренинги управленческие. Во-первых, три в одном информацию менеджеру, это как правильно это делать. Второе, вы будете сидеть рядом, общаться с людьми, владельцами бизнеса, как минимум. Ну, как минимум топ-менеджер, максимум владельцы бизнеса. И вот этот формат мероприятий ты подойти к любому человеку, дать свою визитку, познакомиться, пообщаться и найти тех, кто может вам помочь. Спасибо большое.